Фисенко Михаил Владимирович. Михаил Владимирович. Я юридически безграмотен. Поясните мне, будьте любезны. Что значит причина остановки? Я у вас спрашиваю, что это такое? Вы меня спрашиваете какую-то ерунду, а я вам должен пояснять. Что значит причина остановки, уважаемый? Это вы у меня да, спрашиваете причину остановки? Ваши документы. Вы меня остановили по какой причине? Что значит причина остановки? Вы представились? Да. Вы представьте, пожалуйста. Еще раз вам говорю, Фисенко моя фамилия. Я вам имя отчество. Инспектор Фисенко Михаил Владимирович. Михаил Владимирович. Да. Михаил Владимирович, а вы знаете, что вы не имеете права меня снимать без моего разрешения? Имею право. Не имеете. Можете обжаловать мои действия. Я обжалую ваши действия, уважаемый. Объясните мне причину остановки. Что значит причина остановки? Я вас еще раз спрашиваю. Документы предоставьте мне. Вы меня остановили вот сейчас. Документы. Нет. Я сейчас ставлю понятых. В статье 19.3 вы будете в райотделе. Вот вы мне сначала, объясните причину остановки. Что значит причина остановки? Я вас еще раз спрашиваю. Давайте, и насчет того, что снимать вас или не снимать, это мне решать. Да? Если вы выходите на конфликт... Вы читаете закон. А то я смотрю, ваша юридическая грамотность вас подведет очень сильно. Да? Да. Это хорошо. Я в этом не уверен. Да я вам говорю говорите? истину. Вещаю. Довожу до вашего сведения. Я юридически безграмотен. Оказывается, все знаете. Да я все знаю, что вы думаете. Вы скажите, что я яму объезжал и выехал навстречу. Мне без разницы. Я юридически безграмотен. Что значит полосочка? Другое дело. И в YouTube выложите обязательно. Обязательно. Выложу в YouTube. Это будет правильно. Инспектора в тумане обознались. Это был не я, меня здесь не было. Вообще я тут не проезжал, как очень выясняется. Все, что непонятно, все спрашивайте. Я юридически безграмотен.